Євангеліє від Марка, 4 главу. Євангеліє від Марка, 4 глава. И будем читать с 35 стиха по 41 стихи. Вечером того дня сказал им: переправимся на ту сторону. Как вы думаете, кто говорит им? Иисус говорит им: переправимся на ту сторону. 36 стих. И они, ученики, отпустивши народ, взяли его с собою, взяли Иисуса с собою, как он был в лодке, с ним были и другие лодки. 37 стих. И поднялась великая буря, волны били по лодку, так что она уже наполнилась водою, а он спал на корме на возглаве. Его будут и говорят ему: учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем? И став, он запретил ветру и сказал морю: умолкни, перестань, и ветер утих. И сделалась великая тишина. И сказал им: что вы так боязливы? Как у вас нет веры? И убоялись страхом великим. И говорили между собой: то же это, что и ветер, и море повинуются ему. Я только что с дороги сейчас. Я еду прямо сейчас с Донецка. Наша машина даже еще не доехала. Я взял на дорогу такси, потому что туда остановила нас, чтобы попал на служение. То есть мы в Киеве, машина в Киеве, все. Но просто я объясню вам историю, что произошло. Понедельник после Лидерского, на Лидерском я свидетельствовал о машине, которая Бог благословил нас. И, мы помолились за это, и мы утверждали, что, Божья рука на нем, что мы посвятили ее Богу. И во вторник я должен был выехать и поехать в Донецк. Я не хотел ехать в Донецк, я не хотел отправиться на эту поездку, потому что у меня была здесь дела, которые я должен был заниматься. Но там очень серьезная была встреча. И даже сказали, что если ты не приедешь, то эта встреча не состоится. А это очень серьезная встреча. И там приедут очень большие люди, не маленькие люди. Там есть такая группа, неофициальная группа. Может быть, это будет сюрприз для многих, но есть такая группа, неформальная группа, 7 пасторов. Это как большой семерки в духовном мире на Украине. То есть 7 пасторов, которые имеют самые большие служения на Украине. И что мы делаем? Мы хотим, из разных церквей, разных направлений, но христианские, полноевангельские пасторы. И мы присоединяемся вместе в согласии и определяем судьбу Украины. Если вы не знали, я вам скажу, что только после того, как эта группа семерки пасторов, все ведущие, все регионы в Украине согласились, только после этого смогли ввести гривны. 4 года они могли ввести гривны, правда? Но когда мы молились, через несколько месяцев выпустили гривны. Потому что Бог мне дал это откровение, что я уважаю свою власть, которую я ставлю по местам. Что в каждой территории он ставил свои представители власти. Не один человек, но он ставил власти. Если эти все могут соединиться и постановлять вещи, касающиеся этой страны, что Бог, не только услышит, но мы войдем к Богу, небесный парламент, мы посидим вместе с Ним и будем принимать решения вместе, что касается нашей страны. Потому что это власть. Аминь. Есть структура также в Божьем Царстве. И мы начали собираться, мы
своими молитвами переставили некоторые ключевые фигуры в правительстве. Но это не есть вещи, которые нужно, которые нужно рекламировать и афишировать. И мы делаем, это не официальные встречи, мы встречаемся, и в духе согласия мы молимся. И это была очень это серьезная встреча. Это каждый квартал мы встречаемся, это 3 раза только в году. И мы должны были последний раз встретиться в 96-м году. И я не хотел ехать, потому что у меня были дела. Но они так просили, что из-за меня будет встреча. Я говорю, хорошо, тогда я поеду. Вы знаете, у меня были причины, почему я не хотел ехать, кроме того, что я буду занят здесь. У меня не было своего паспорта, потому что мы только что купили эту машину и оформляем паспорт, оформляем документы. И я ради купил билет на самолет, но без паспорта ты не вылетишь на самолет, правда? И я не мог вылететь из-за этого. Но и документы, которые мы оформляем на машине, еще не готовы. А нам надо доехать до Донецка во вторник, и я должен приехать. Я мог бы поехать вместе с пастором Генри на машине, но он не приезжает сюда до субботы. Только субботу он приезжает, а мне надо сюда приехать. Итак, мы пошли в фирму, где мы купили машину. Делайте что-нибудь, оформите нам бумаги, чтобы мы могли проехать и обратно, потому что это вы содерживаете. И они оформили нам бумагу. Слава Богу, я мог поехать. И я вам скажу, то, что я поехал сюда, я понял, почему дьявол не хотел пустить, но Бог дал нам дорогу туда. Мы постановили некоторые ключевые вопросы, мы ставили точки над ними. Что касается Украины, как страны. Просто, мы принимали некоторые конкретные, специфические и просто жизненно важные решения. В духовном мире, вместе с Богом. То, что мы делали там, это просто будет сказываться на судьбу христианства в этой стране. Это были молитвы сильнейшие и молитвы прорывы. Это была огромная победа для Царства Небесного и для Церкви Христа. И я тут же, после этой встречи, я проповедовал там в церкви Слово жизни во Львове, в Донецке, и в среду. Мы закончили проповеди где-то 10, но пока ужинали, где-то в 12, мы разговаривали тоже. И еще один брат хотел со мной общаться, и он приехал ко мне домой, и мы общались, наверное, до 2 или до 3 ночи. И мне надо было выехать из Донецка в 6 часов утра, иначе мы не успеем на служение. А я должен попасть сюда. Я знал, что, ведь я много часто езжал, и мне надо быть здесь, чтобы я хотя бы почувствовал, что пастор не пропал. И поэтому я старался, я уже сказал, я буду здесь по-любому. И мы выехали, но когда мы выехали отсюда, здесь был снег. Там не было снега, когда мы приехали. Но когда мы выехали отсюда, здесь нету снега, а там уже снег. Лед, очень хороший лед. Иди сюда. Это брат из охраны, который будет меня водить. Он сейчас помогает водить эту BMW, хорошую машину. Пускай мы... Аллилуйя. Я хочу, чтобы он рассказал вам свидетельство, что случилось на дороге. Потому что после того, что мы делали, просто... весь ад поднялся против нас. Просто весь ад поднялся. И это было так интересно, как чудесно Бог нам дал победу. Потому что если бы не Бог, мы бы не стояли здесь, мы бы, просто расскажи, что случилось. В общем, дорога была ужасная. Слава Богу. Лед был. У нас было 2 водителя. Он еще, основной водитель, Володя. И как раз в Донецке вел Володя, да? Володя водил машину, да? В Донецке? Оттуда сюда. Оттуда он, да. Да, а я спал. Дальше. Володя был за рулем, мы ехали, и тут
Совершенно неожиданно машину понесло. Пастырь спал, а мы бодрствовали. Ну, наверное, неправильно бодрствовали. Надо, наверное, еще молиться было. Ну, в общем, машину понесло. Ее вынесло на встречную полосу, развернуло. И она уже, в общем, там где-то вот такой вот кювет, вот такой высоты. Кювет, и мы уже практически летели в этот кювет, задом машина неслась. Значит, и в этот момент... Расскажи, как машина перевернулась. Ну, машина вот шла вперед, и ее понесло, и вот так вот развернуло, и вот как раз вот так кювет. В общем, да. В общем, мы должны были, в принципе, приземлиться на крышу, если вообще должны были приземлиться, если бы не сгорели в плотных слоях атмосферы. Потому что скорость была такая неплохая. И, короче, оттуда я слышал крики. Сначала крики Володя. Я спал. Я слышал крики. А потом второй крик. Когда я проснулся, мы были в воздухе. Это не смешно? Это очень не смешно. Слушайте, мы были полностью в воздухе. Притом, я знал, что мы ехали сюда. А машина теперь задом едет туда. Задом едет. И пропуск такой, пропуск, да? Высота, на другую сторону уже. И высока так, а мы были в воздухе. Я слышал эти крики, я знал, что что-то ужасное. Я говорю, я был в воздухе, мы можем приземлиться в любое время. И я понял, что молиться тут бесполезно. Да, молодец. И в это время, что я делал? И каяться было уже. Ага, невозможно, да. Я открыл глаза, и в этом воздухе, когда мы находились, я услышал только во имя Иисуса. Я просто мог делать одно. Потому что они кричат. Вроде бы уже все потеряно, надежда. И когда я открыл глаза, я говорю, Господь, я просто знал. Очень хорошо, чтобы вы знали, какого Бога вы верите. Братья и сестры, в июне месяце я говорил о том, чтобы вы упражняли присутствие Иисуса. Я месяц читал проповедь об этом. Упражняйте присутствие Иисуса. И когда я проснулся, первый, кого я видел, был Иисус. И я знал, что Иисус был в этой машине, и Он не мог ничего делать, если я ничего не сделаю. И я также знал тут же, что я не мог молиться, уже слишком поздно. И я просто мог делать одно. Я знал, что мы были в воздухе. И эта машина была так, с моей стороны. Я должен был удариться так. И я говорю, во имя Иисуса, со всей силой, ударила с другой стороны машина. Но ударила не пол, ударила на что ударила первый раз. Там небольшая такая пристроечка стояла из кирпичей. Кирпич большой, да. И ударила там кирпич, вместо чтобы мы развернулись, этот удар, после этого удара, я еще раз крикнул Иисус, во имя Иисуса. Второй раз мы приземлились на колеса. Ровненько, но только смотрели на обратное направление. И посреди поля. И посреди поля, в другую сторону. Мы попали в пропасть. 8 часов утра сегодня. И единственное, что удивили все были, почему мы живы еще. Но единственное, что меня расстроило, это было в том, что они плакали, от страха испугались. Поэтому я даже не смотрел, пока на машину называли, почему вы кричите, вместо чтобы видеть веру, что вы должны были призывать Иисуса тут же. Они не могли. И Володя говорит, я растерялся. А ты что? Нет, я вам скажу, почему это не случилось. Потому что мы с утра
не молились перед тем, как выехать в дорогу. Потому что точно так же мы легли в 2:30 ночи, значит, проснулись, нас разбудили, уже было в 5 утра, где-то без 15, 5, в 6 надо выезжать уже пастыря забрать. Но это не оправдание. Мы знали твердо, что нам нужно минимум час перед выездом молиться. Но этого никто не сделал. Мы, в общем, когда ехали туда, было это. Я 1,5 часа молился, и дорога была замечательная. Мы 800 километров проехали за 7 часов. Слава Богу. И я бы не сказал бы, что мы сильно устали. Это было туда. А что ты думал, когда ты уже думал, что Бог спасет нашу жизнь? Что ты подумал? Когда уже призволились? Да, что ты думаешь, что с машиной включится, пока в воздухе? Когда мы летели, у меня что-то не было вот такого за собственные жизни. Я очень сильно в тот момент переживал за машину. Мне так было ее жалко, она такая красивая. Я думаю, не удалось и покататься. Он думал, что... Слава Богу, потому что, в удалось. принципе, по идее, мы не должны были приехать с машиной, даже с кусочками, только кусочки металла были. Но я вам скажу, ни одно стекло не разбилось. Аллилуйя. И тело не помято. Единственное, только бампер задний. Бампер сзади ударилось и чуть-чуть. Труба выхлопная чуть погнулась, но то тоже ерунда. Короче, ерунда, то что. И я спросил у Бога, почему? Но в принципе машина не должна была остаться. А Бог говорит, что потому что эта машина не твоя идея, не твоя идея, это моя идея. Аминь. То есть, я не боролся за машину, я не искал машину, он привел ее. Говорю, поэтому ничего не должна была случиться с машиной и так далее. Но дьявол тоже все равно так разозлился, что мы живы, остались, и машина здравая, мы поехали дальше. Но нам помогли вытащить и так далее. И когда мы приехали сюда, почему машина еще не приехала? Опять, мы уже ехали медленно, но рядом с нами ехали многие машины, переехали. Почему-то нас остановили за превышение скорости. 80 километров по Диспольском трассе. По Харьковскому. По Харьковскому, да. И остановили нас, и сразу собирают водительские права и так далее. Номера. И мы поехали в ГАИ. И, там, конечно, уже собрал машину обратно, но они хотели оставить машину, потому что еще документы не собраны с ГАИ. Это не было полностью документы, только доверенность нам дали, нет документов на опять проблемы. Но они выпустили на все нормально. Но, я просто это говорю, чтобы вы могли знать, что даже вы выходите с утра, вы даже не замечаете, что Бог делает для вас. Почему мы говорим, что это есть месяц благодарения? Вы могли бы меня видеть в воскресенье и меня не видеть больше. Да, потому что мы должны оценить Бога, что Он делает для нас. Вроде бы это обычная вещь. Пойти на работу, приехать на работу обратно и так далее. Это не так просто. Что угодно может случиться. Что угодно может случиться. Но Бог хранит тебя и меня. И не обязательно, чтобы тебя понесло так, чтобы ты мог благодарить Господа. Но знай каждый день, что Бог делает крупные победы. Он одерживает крупные победы ради тебя и для тебя, которые даже ты не видишь, которые даже ты не размышляешь, о котором даже ты не размышляешь. Но Бог ведет эту борьбу для тебя, одерживает тебе победу и провожает тебя домой. Ты даже не замечаешь об этом. Ты даже не благодаришь, ты просто спишь потом. Но Бог делает крупные чудеса для нас каждый день. И мы должны это знать. И пока я ехал, я говорю, Господь, о чем мне проповедовать сегодня? Я все еще хотел приехать к вам и проповедовать. И Бог говорит, расскажи им, как им выйти. Потому что это из
без выходного положения. Или с положения кризиса. Как вам выйти в подобном положении кризиса? Потому что мне действительно единственное то, что меня расстроилось там, это как мои водители себя вели. Если бы вы бы тоже давай делали. Потому что там, проб огромный, за дороги, вы знаете, эти трассы, да, за дороги. Потому что чуть-чуть мы ехали дальше, и мы видели другую машину, но грузовик, который ударил нас, но прямо лицом на дерево и полностью. А это не случилось с нами. Потому что опасная дорога, и это просто грузовик полностью. Но и я понимаю, почему они так. С одной стороны, я понимаю, человеческая реакция, это только, действительно, плакать и прощаться с миром и с родителями, с землей. Но мы не просто люди. Слушайте меня. Мы не просто люди. Мы сверхъестественные люди. Не исключено, что у тебя тоже будет подобная атака. Когда ты будешь перед пистолетом, что ты скажешь? Когда, не обязательно, может Бог тебе даст что-то другое. Но я просто скажу, может ты будешь растеряться, или ты найдешь покоя, даже в кризисе. Я вам скажу, у меня не было ни грамма страха. Когда я даже себе видел в воздухе, и один раз, у меня даже не было страха. Только это имя Иисуса, которое я говорю, как будто я держал его. Я знал, что он держит, не только меня и машину. Но, братья и сестры, как тебе выйти? Я думал, что эти ребята готовы. Они не слышат мои проповеди здесь каждый раз. Ты тоже слышишь. Но пока кризис не подойдет, пока катастрофа не наступит, ты не будешь знать, насколько ты готов. Но это не только с тобой. Это было с Иисусом. Давайте посмотрим здесь. И с его учениками. Мы уже читали Евангелие от Марка с вами. О чем это учит нас, братья и сестры? Нет, кроме остального, то, что я буду учить, но то, что вы уже поняли, что вам надо побольше молиться за пастора. Может быть, вы не верите, что это правда, но я думаю, что это правда. Надо покрывать нас, не только пастора, но все лидеров молитвою каждый день. Просто покрывать нас молитвой. Я спал в это время. Может быть, Бог кому-то дал время, чтобы молиться в это время. Я не знаю, но это было 8 часов утра или без 5-8. И я спал. Я мог бы не раз, если бы я не проснулся, мы бы просто разбились просто безжалостно бы разбились. Потому что Иисус там, но Иисус некоторые вещи не будет делать, потому что Он уже тебе дал власть над ними. Вы слушайте меня? Ты должен пользоваться властью. Только если физически ты уже не мог ничего делать. Конечно, мы бы умерли, он бы встретил нас там. Мы бы пошли отдохнуть, но рановато, наверное. Амен. Но ты должен знать, что это твоя ответственность как член церкви, покрывать твоего пастора молитвой каждый раз, каждый день. Прежде чем уйти из дома, молись за церковь, благодари Бога за пастора и молись Богу за него. Амен. И, конечно, за себя. Но давайте посмотрим, как нам выйти из подобной кризисной ситуации. Если кто-то придет к тебе и даст тебе пистолет, и уже направляет тебе пистолет, что ты скажешь? Если кто-то придет, воры придут к вам ночью и скажет, дети, он хочет изнасиловать твою жену, что ты скажешь? Или расстреливать твоего мужа в твоем присутствии? Или скажет, мы соберем ваши детей и вашу семью, заложником. Что ты скажешь? Как ты себя будешь вести? Кризис бывает в жизни. Пока мы живем в этой земле, пока мы живем здесь, на земле, будут подобные кризисы. Да, Бог будет избавлять нас от большинства из них, но пару раз иногда будут такие ситуации. Как ты будешь себя вести? Проблема не в том, что будет кризис. Проблема, как ты себя будешь вести в кризисе. Проблема в том, сумеешь ли ты выйти из кризиса. Вы слушаете меня? Когда все потеряно, когда ты
приезжать к стене. Что тебе делать? Как тебе найти утешение и покоя и выйти, если ты во Христе Иисусе? Братья и сестры, я могу сказать вам, что какая бы ни была обстоятельства, какая бы ни была ситуация, мы с вами имеем шанс. Во всех ситуациях мы имеем шанс. Вы слушаете меня? Мы все имеем шанс. Если бы мы были неверующие, если бы мы были бы не во Христе Иисусе, у нас никакого шанса нет. Но потому что мы во Христе Иисусе и сложнейшие ситуации жизни. Даже если самолет падает, ты имеешь шанс. Даже если корабль тонет, ты будешь иметь шанс. Потому что ты во Христе Иисусе. Таким образом, что тебе делать? Какой шанс ты имеешь? Как тебе пользоваться этим шансом? Послушайте. 35 стиха 4 глава Евангелия от Марка. Вы слушаете меня, да? Вечером того же дня. Какого же дня? Если вы знаете или вы читали другие истории, другие места Писания, где это было написано, вы увидите, что в этот день Иисус только что делал много чудеса и знамения. Вы слушаете меня? Ученики были там. Они видели, как Он делал эти чудеса и знамения. Они видели, как Бог проявился во Христе Иисусе. Они видели помазание на Нем. Они видели, что воистине Бог с Ним. Они знали, что Бог живет с Ним. И тут Библия говорит, в тот же день, только вечером. Вечером того дня сказали им, переправимся на ту сторону. Переправимся на ту сторону. И они, ученики, отпустивши народ, взяли его с собой. Как он был в лодке, с ним были другие лодки. И поднялась великая буря. Волны били в лодку. Так что она уже наполнилась водой. Братья и сестры, разные ситуации в жизни бывают. Но мы можем говорить, что буря поднялась. Когда буря поднимется в твоей жизни, где ты будешь, что ты будешь делать, как ты будешь реагировать. Когда вода наполнится твоей лодкой, не твою лодку наполнит, уже тонешь. Хватит ли тебе нервы выдержать или вспоминать об Иисусе? Не будешь ли ты растеряться в такое время? Почему мы ходим в церковь сюда? Чтобы кормить свой дух, чтобы слышать слово веры, чтобы наша вера могла состояться. И чтобы мы могли быть более сильнее и сильнее. И чтобы мы могли быть готовы, когда любой кризис появится в нашей жизни. Вы слушаете? Буря, то есть неприятности, кризисы будут в жизни любого человека, который живет в этой стороне света. Который живет в планете Земля. Если ты живешь в планете Земли, у тебя будут бури и неприятности. Хочешь, не хочешь. Христианин, не христианин. Но наше преимущество в том, что мы во Христе Иисусе. И в этом есть выход. Но даже если ты во Христе Иисусе, ты должен знать, что, когда нужно делать. Поэтому мы ходим в церковь, чтобы слушать истину. Потому что вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. И в жизни у Иисуса были свои бури. В моей жизни есть свои бури, были свои бури, будут бури. Но я выхожу из них, я еще радуюсь. Иисус выходил, Он стал победителем. Он стал героем над обстоятельствами и над бурями. Ты должен стать таким же героями над сложными ситуациями и обстоятельствами. Разрешающие любые бури и землетрясения в жизни. Амин. Но тут поднялась великая буря в жизни учеников. Вместе с Иисусом. В жизни учеников. 38 стих. Лодка уже наполнилась водою. 38. А Он, Иисус, спал. Похож на меня.
Короче, он спал. А он спал на корме, на возглаве. Как раз моя жена мне дала возглаве, это подушку, первый раз. На поездку. Я тоже как раз спал, когда без подушки, я еще не поставил. Но была в машине. Короче, Иисус имел подушку с собой. Он спал комфортабельно, значит. Хорошо. Его будят и говорят ему. Короче, его будят и говорят ему: учитель, неужели тебя нужды нет, что мы погибаем? Братья и сестры, слушайте сюда. Первая вещь, которую ты должен знать, любая ситуация в жизни, которой ты не попал, которой бы не попал ты. Первую вещь, которую ты должен знать, и напиши себе это, или возьми кассету потом. Это то, что в любой ситуации Иисус с тобой. Это абсолютно точно и четко и неизменно навсегда. Где бы ты ни был, как ужасно бы это ни было, Иисус-то. Когда нас взяли, водитель говорит: о, пастор с машины, не дайте ему попасть, не дайте ему опоздать и так далее. А он говорит: какой пастор? Ну, вы поедете со мной в участковый или сюда, в ГАИ, участок. Я пошел сам к нему. Я говорю: здравствуйте. Он говорит: здравствуйте. Я хочу слышать вас. А вы знаете, кто с вами говорит? Он смотрит, говорит: о, я вас знаю. Вы смотрите по телевизору? Я говорю: да. Второй говорит: что он там? Он спрашивает у второго: ты его знаешь? Узнал? Говорит, что его знал. Что? Он выступает по телевизору: а, это он там болтает. Да, это он болтает. Такие вещи ты делаешь вид, как будто ты не слышал. Я делал вид, как будто я не слышал, конечно. Я не слышал плохие новости, я слышал только хорошие. Я закрыл свои духовные уши на это. Я говорю: да, короче, давайте слушайте мое объяснение. Мы не хотим ничего слушать. Я говорю: стоп. Водитель пришел и начал, я говорю: стоп. Мы уже пытались их убедить, мы пытались их просить, прощения и так далее. Они не хотят слушать. Я говорю: куда вы хотите вести нас? Участок, центральный. Хорошо? Давайте я сяду. Ты тоже сиди, давайте будем ехать с ними. Потому что я знал, раз мы просили их по-человечески, они не слышали. Я знал, что Иисус пойдет пройти. Он дойдет туда, до нас. Я просто знал, и ты всегда должен это знать. То Иисус, прежде меня, пойдет в этой ситуации. Иисус будет действовать раньше меня. Всегда знай, что Он здесь. И мы поехали туда. Я говорю: Господь, я не знаю, каким образом, но Иисус, ты проявишь, ты сделаешь что-то. Я думал, может быть, я приеду туда, кто-то из церкви будет там работать. Или я встречу кого-то там, кого я видел, или кто уважает меня, или что-то. Я говорю: но Иисус что-то сделает. Каким образом, я не знаю. Мы туда приехали, он говорит: сидите, время идет. Потом мы звонили в фирму, которая и откуда мы брали машину. Вы знаете, что случилось? Директора нет, но замдиректор. Бог так сделал, чтобы директора не было. Потому что замдиректор, он полковник милиции. Аллилуйя! И когда он приехал, эти ребята, которые нас содержали, возьмите ваши... Мы хотели по-хорошему. Даже, брат даже хотел им предлагать что-то. Давайте будем по-хорошему, давайте. Что вы хотите? Штраф. Напишите нам штраф. Но ни штраф не получили, ни уважение не получили, ни повышение на работу не получили тоже. Все материальное, мы получили все. Бог получил всю славу. Амин. То есть, первое, что ты должен всегда знать, даже если твой самолет падает, вот, скажи себе, до того, как я разбился, Иисусу надо сначала разбиться.
Потому что я в нем. Если ты в этой штуке, там ничего нету внутри. Чтобы ты разбился внутри, надо, чтобы сначала эта штука разбилась. То же самое, как Иисус. Его не видно, но я в нем. В нем двигаюсь, в нем существую, в нем хожу. Аллилуйя. А он уже сказал, я не покину вас и не оставлю вас. Что хочешь? Это железнотворно. Поэтому, прежде чем меня расстрелять, Иисусу надо сначала, чтобы это прошло через Иисуса, а потом на меня. Вы знаете, однажды один проповедник, с которым я встретился в Нигерии, его остановили милиционеры. И милиционеры в Нигерии, они такие, как хулиганы, сами. И взяли пистолет, он спорил с ними. Они его остановили, он говорит, я пастор, и он пьяный, милиционер пьяный, и он настрелил на его голову пистолет. Он говорит, если ты еще что-то скажешь, я тебя выстрелю на тебя. А тот сказал, что он говорит? Он говорил, так, не все, кого ты видишь, человек. Знаете? Вы задумаете? Он говорит, выстрели. И ты поймешь, что не все, кого ты видишь, есть человек. Что я не просто человек. Он говорит, выстрели, и ты поймешь, что не все, кого ты видишь, человек. Почему он это говорит? Пистолеты, человек должен выстрелить. И он офицер, он может говорить, что он сопротивлялся или что-то так. Или ты убегал. Он говорит, выстрели. И тогда ты поймешь, что не все человек. Потому что я не умру. Тут, по-моему, упал это пистолет. Потому что он знал, что здесь есть Христос. Другой человек, хотели его на него выстрелить, у него нет выхода. Если бы у тебя есть выход, ты мог бы убежать. Мы видим, что некоторые места в Библии Иисус убежал, когда хотели его ухватить. Когда есть возможность, ты должен использовать свою голову тоже. Иногда нужно убежать, если есть выход, чтобы убежать. Но я говорю сейчас о тех ситуациях, когда ты уже прожатый к стене, что нет уже другого выхода. Тогда осознай, что Иисус ближе, чем этой проблеме. Братья и сестры, я вам говорю твердо, это было со мной только что сегодня. Просто благодаря тому, что я привык ходить, я не видел видение Иисуса. Но я привык держать его собой. То Дух Святой здесь. Иисус в лице Духа Святого. Я держу его постоянно. И когда я вижу эти крики, я видел себя Божьи первые мысли. Присутствие Божье реальнее, чем присутствие опасности. Другой человек. Это интересно. На него тоже, по-моему, воры зашли в него домой. И, по-моему, или милиционеры тоже. Хотели стрелять на него. Послушайте. Вы знаете, что он сказал? Слушайте сюда. Слушайте, что он сказал. Когда уже все, одни хотят уже его, он говорит, ты слишком маленький, чтобы меня стрелять. На меня стрелять. Он просто заявил, потому что он знал, что Иисус здесь. Он говорит, ты хочешь стрелять? Он говорит, но ты слишком маленький, чтобы на меня стрелять. Ты слишком маленький. Просто слишком маленький. Потому что человек имеет веру в своего Бога. Знай эту ситуацию. Когда ты уже в невыгодной ситуации, присутствие Иисуса должно быть реальным для тебя, чем этой опасности. Хорошие, вы видите, ученики переживали. Господи, неужели ты не? Но слава Богу, они знали, что он там. Они убежали с лодки. Они побежали к Иисусу. Очень часто мы все говорим о учениках, что у них нет веры и так далее. Это правда, мы тоже дойдем к этому. Но они отъяли, побежали к нему. Есть некоторые из вас вообще, которые забудут, что Иисус вообще там, рядом. Потому что вы его не видите. Я вам скажу, то, что Иисус спит, не обозначает, что его нет. То, что ты его не видишь физически, то, что ты его не видишь физически,
не значит, что его нет рядом с тобой. То, что Иисус спит, не сделало бездейственно его сила. То, что ты его не видишь, не значит, что он не сможет заступиться, когда нужно. Братья, знай больше, чем ты даже знаешь свое имя. В это время, когда это случилось, я даже не вспомню, что у меня есть жена, даже, или у меня есть семью, или у меня есть церковь. Я не вспомню ничего, но я вспомню об Иисусе. Когда ситуация страшнее всего, братья и сестры, знай, что Он ближе к тебе, чем этой опасности. Они побежали к Иисусу, и став, он запретил ветру и сказал морю, умолкни, перестань, и ветер утих, и сделалась великая тишина. И сказал им, что вы так боязливы, как у вас не веры. Это так стратегически важно, эту проповедь. Это поможет вам, я вам говорю. На вторую вещь, которую ты должен знать в таком кризисе. И, братья и сестры, вы думаете, что, я конспектирую сейчас, я вспомню, когда у меня будет проблема. Ты не вспомнишь. Если ты не будешь практиковать это до проблемы, до кризиса. Только то, что в твоем сердце проявляется во время кризиса. То, что у тебя только в голове, то, что у тебя только садится в голове, то пропадает во время кризиса. Почему я это говорю? Потому что эти ребята, которые были со мной, не то, что они не слышали, что Бог может, они вообще верующие. Они знают, что Бог может защищать. Они могут все цитировать, никакое оружие сделано против нас не будет успешно. Они все знают на Иисус. Они знают, что если Бог за нас, никто не будет против нас. Они знают это на Иисус. Но на Иисус в уме, это не то же самое, что в сердце, укреплено в сердце, в духе. Поэтому то, что я говорю вам сегодня, это, если вы хотите только вспомнить, это когда у вас будет проблема, вы не вспомните. Так что я хочу сейчас заранее вас разочаровать, чтобы вы знали, что вы не вспомните. А вы вспомните, только если вы возьмете сейчас то, что я говорю вам, и вы начнете упражнять это в своей жизни каждый день. Первое, знай, что Иисус с тобой всегда. Второе, потому что это практическая штука. Иисус упрекал учеников только в одном и в одном. Почему вы такие боязливые? Зачем вы боялись? Я вам сказал, что когда у меня была эта ситуация, я слышал их крики, это должно было вроде бы меня наоборот напугать. Но 10 лет тому назад, в том же году, когда я стал верующим, я был только 3 месяца верующим. И я слышал проповедь о страхе. Второе, то, что вам надо, вы слушаете меня, да? И когда я слышал эту проповедь о страхе, что это есть одно из орудий дьявола, я слышал, что страх это одно из орудий дьявола, чтобы разоружать верующих. Тогда я делал решение, я просто принял решение с Богом, и я вошел заключить завет с ним, что 2 вещи я не буду делать за свою жизнь, пока я не увижу смерть, или я не увижу Иисуса Христа лицом к лицу. Я не буду бояться, я не буду переживать ни о чем. 2 вещи. Что, спросите у администратора, у тех, которые работают в офисе, у моей жены, у всех, которые были в этой церкви с самого начала, какой бы ни был вызов в моей жизни или в жизни церкви, какая бы ни была проблема, когда все пастор, что нам делать? Я всегда спокоен. Следующее. Второе, самый главный вещь для тебя. Какой бы ни был кризис, какой бы ни был вызов, отказывайся бояться. Вы слышите меня? Отказывайся бояться. Уничтожай твой страх твоей верой. Отказывайся бояться. Даже если ты виноват. Даже если ты видишь, что ты что-то делаешь против воли Божьей. И ты боишься, что Бог заступится меня.
Bicho, pakayasa, и знаешь, он уже просит тебя, оказывается, в любом ситуации бояться. Напиши себе, не только это в бумаге, но в сердце тоже. Сдержанность, покой даст тебе уже победу, психологическую победу над сатаной. Страх – это оружие сатаны для того, чтобы безоружить твою веру. Для того, чтобы уничтожить твою веру. Еще раз говорю, страх. Если ты будешь бояться при любом, когда мы были в Нигерии, он знает. Мы опаздываем сейчас на самолет. Он говорит, что я знаю об этом. Не то, что я не знаю, но я делаю вид, как будто я не знаю. Я ему говорю сейчас, чтобы он начинает понимать, почему я так себя вел. А он начинает говорить с водителем, они спорят, а я делаю, как будто я не это знал. Потому что я решил этот вопрос с Богом. Я говорю, я не буду переживать ни о чем. Однажды милиционеры остановили нас, и он так рассердился на меня, что я так с ним разговаривал. Он это делал все, он хотел собрать нас в станцию тоже, там, но долго в Нигерии. И все это делал. Я всякий раз, когда вместо чтобы я боялся, я буду конфронтировать. Лучше тебя конфронтировать твой страх. Источник страха, чем быть побежденным страхом. То есть, если кто-то, допустим, придет и скажет, я тебя убью. Ты скажешь, допустим, я скажу ему, прежде чем ты меня убьешь, ты умрешь. То есть, это то, что я имею в виду, что я буду конфронтировать. То есть, если я вижу, что страх начинает приходить ко мне, я должен делать контршаг. То есть, я вижу, что страх начинается находиться во мне, я тогда стою. Вы помните, когда ребята стояли на охране, и говорят, что крутые ребята приехали? Я говорю, хорошо, подождите, я выйду к ним. Я видел, что они больше, чем штангистов. Я говорю, делайте ваши хуже. Я знаю, что они могут делать что угодно. Я говорю, я заявил им, делайте самое худшее, что вы сможете делать. Первый из вас, кто войдет в этот зал, пожалеет об этом. Потому что когда ты уже в таком кризисной ситуации, либо ты будешь бояться, либо ты будешь уповаться на Бога, и ты будешь контратаковать. Один милиционер мне звонил, майор, или что-то, он говорит, мы закроем вашу церковь, и мы тебе выгоним из страны. Я говорю, ты это сделаешь? Я говорю, послушай меня. Я говорю, прежде чем ты это сделаешь, Бог разберется с тобой и справится с тобой. Я говорю, приходи ко мне в воскресенье, мы поговорим. Он не появился. Почему я это вам говорю? Вы должны знать, кто вы такие. Вы не нормальные люди. Слушайте меня внимательно. Слушайте меня внимательно. Вы сверх нормы люди. Вы сверхъестественные люди. Но это не будет работать для вас, пока ты не сможешь шагнуть и жить этим, и делать шаг веры. Вы слушаете меня? То есть следующее, что ты должен сделать, ни в коем случае нельзя бояться. Ни в ком. Если ты видишь, что уже успел бояться, прежде чем атакуй, делай контратак, тогда этот страх вылетит наружу. Иногда я уже был в ситуации, когда весь меня дрожал. Я думал, что это противники видят это. Они не видят, что я дрожу. А сердце, я думал, что она вылетит сейчас. Но я просто говорю, Господь, просто дай мне еще силу говорить что-то. Ты дрожишь весь, но выпусти это слово веры. И слово веры уничтожит страх. И Божье десновидение войдет в тебя как скала. Братья, отказывайся бояться. И если ты видишь, что уже поздно, я уже забоялся, делай контакт. То, что эти ребята делали, когда они хотели его стрелять, он сказал, ты слишком маленький. Он уже боялся чуть-чуть. Но когда он видит, что ему надо уничтожать страх, он должен что-то сказать от веры, который выше него.
когда ты делаешь шаг веры, который ты больше тебе, тогда Бог ступает за тебя. Страх. Не бойся. Это поможет тебе обладать ситуацией. Это во-вторых. Третья вещь, которая тебе надо, чтобы выходить из кризиснейшей. И это я сам формировал это. Но кризиснейшей ситуации. Чтобы выйти из такой ситуации. Вы слышите я? Вам надо говорить это обстоятельство. В моем случае, когда мы летали в воздухе, уже должны приземлиться, я не успел говорить проблемы. Но я успел вспомнить об Иисусе, я побежал к Нему. Аминь. Но темор, если есть ситуации такие, проговори обстоятельства. Видите, что Иисус не молился, когда буря. Кто знает, что Иисус молился? Здесь, где мы читали, кто видит, что Иисус молился? А кто знает, что Иисус не молился тут? 4 глава от Марка. Иисус не молился, я вам скажу. Не, даже после того, как он проснулся. После того, как он проснулся, он не молился, он проговорил обстоятельства. Кто-нибудь слышит меня? Давайте посмотрим. 4 глава, 39 стих. И став, его разбудили. Став, он запретил ветру и сказал морю: умолкни, перестань. И ветер утих. И сделала великая тишина. Что это такое? Это не молитва, это приказ. Братья, когда ты видишь, что ты в такой ситуации, и ты еще можешь что-то молиться, или ты еще можешь что-то говорить, запрети. Конечно, если это человек, иногда неудобно говорить, что я тебя запрещаю, но если это обстоятельства такие, проговори. Иисус не говорит: о, Господи, я благодарю тебя, что ты всегда слышишь меня, и что ты сейчас ты выведешь нас оттуда. Господь Иисус, Дух Святой, приди. Это молитва. Но он не молился. Он обратился к проблеме. Ты должен научиться в твоей жизни, обратился к твоей горе. И говорит: двинись. Библия говорит: если кто скажет, горей сей, вернись море. Если кто скажет, горей сей, сверх море, будет ему. Будет. Хочешь, не хочешь, будет. По-любому, если ты скажешь. Поэтому научись проговаривать твоему обстоятельству, твоей горе. Ты просто отказывайся сомневаться. Именем Иисуса двинь, утих. Все, я жду. Я был в Церкви Победы недавно. Там была годовщина такая, Церкви Победы. И после собрания, я не знаю почему, ко мне привели. Там много гостей приехали, американцы и так далее, австралийцы. И там пастор говорит, но они привели ко мне члены этой церкви. Они говорят: о, видите, здесь слепая женщина. Наверное, она уже ходила несколько дней. Я только был там в один день. Я говорю: сейчас она вообще не видит ничего. Помолитесь за нее. И я смотрел через плечо, я видел, что глаза открыты, но она действительно ничего не видит. Что это уже самая последняя стадия слепоты. Я говорю: хорошо, подождите, я сначала уничтожу свое сомнение. Потом я так, конечно, им не сказал. Но когда я смотрел сзади, я не знал, что слепота насколько ужасная. Потому что это такие глаза, которые вроде бы открыты, но уже все, уже ушло. И я знал, что я уже молился раньше за таких людей, они не видели. Поэтому сомнение пришло. И я говорю: хорошо, вы подойдите ко мне в конце. За это время я сражался, но я знал, что мне нельзя бояться. И мне нельзя убежать. И я вспомнил слово Божье, которое говорит: если кто скажет, если ты скажешь, горей сей,
Поднимись и будет тебе, что не скажешь. Что не скажешь, будет тебе. Я говорю, хорошо. Я помолился за другие проблемы сначала, а потом в конце я говорю, давайте эту женщину сюда. Я положил руку на ее глаза, я говорю, во имя Иисуса. Библия говорит, что не скажешь, будет. Что не скажешь. И я сейчас говорю этим глазам, какие бы ни были сложные биологические причины для слепоты. Я говорю, Библия говорит, если ты скажешь, а я сейчас скажу, я скажу сейчас. Я говорю, женщина, послушайте, я скажу сейчас. И если я скажу, то будет не. Я уже готовился. Господь, если не будет, это ты будешь позориться, не я. Очень многие думают, что пастор, у него никогда не бывает дьявол. Что дьявол не подходит пастор, он всегда такой. Нет, ты должен победить for you, не верь. Амин. И я говорю, вот, я скажу сейчас, и я тебе скажу, что случится. Просто откройся. И я говорю, откройся во имя Иисуса. Я еще держал ее. Я говорю, если я отпущу свои руки, ты будешь видеть. Я опускаю свои руки. Я говорю, смотрите на меня. Не вижу. Я говорю, нет. Библия говорит, если кто скажет, я тебе говорю это себе. Я говорю, нет. Смотрите. Я приказывал вас смотреть и видеть. Потому что Библия говорит, что кто скажет, будет тебе. А я уже сказал, чтобы она видела, значит, должна видеть. Я говорю, смотри еще раз. Она сказала, не вижу. Там были вокруг зрители такие. А начали, все тихо стало. Раньше все молили вдруг, бала-бала-бала-бала. А все тихо. Что сейчас происходит? И я говорю, хорошо, стоп. И я имею такое чувство, что возьми что-то красочное. Я взял шарф красный. Я говорю, алло, ты будешь видеть себя, вот, ты посмотришь, я увижу. Что это? Она говорит, шарф красный. Алло? После того я сказал, смотри на меня, я во имя Иисуса. Она говорит, кто я такой? Белый или черный, или... Он говорит, не смуглый, не темный. Правильно. Она первый раз 5 лет начала видеть. И после того, я не знаю, откуда привезли еще где-то пятерё слепых. Откуда? Не поймешь. Вроде бы их не было. И раз первый уже сработало, я таким же образом устоял на свое. И они таким же образом усилили. Но страх подходил. Но когда страх подходил таким образом, я говорил. Библия говорит, если я скажу, и не буду сомневаться, но я буду. Хочешь, не хочешь, ты увидишь сегодня. Аллилуйя! Аминь. Это третья вещь, которую вам надо делать, проговаривать вашим обстоятельствам. Давайте все станем, будем молиться. Братья и сестры, я хочу, чтобы вы делали некоторые вещи. Мы не молимся в этом месяце, так? Но это не мешает вам запретить дьявола и проговорить вашим обстоятельствам и поблагодарить Господа за то, что Он уже это сделал. Аминь. Определите себя, что у вас за гора, которая стоит перед вами.
Приймите решение и знаете первой вещь, что Иисус реальный, ещё метагара. Он с вами. Во-вторых, примите решение не бояться в любом случае. Третий, мы будем говорить это горе. Давайте поднимем наши руки, будем молиться. Давайте сначала поблагодарим Господа, что пастор и братья вернулись здраво. Давайте поблагодарим Его. Аллилуйя. Мы благодарим Тебя, Господь Иисус. Мы славим Тебя. Мы даем Тебе благодарение. Слава и честь Тебе, Господь, что Ты вернул нас целыми, в здравии. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы даем Тебе благодарение и слава. Ибо бабури катабали касабали бороbo khotebali kataya. Ибо лабуру кучу катабали катаболи кетелерия. О, мы благодарим Тебя, Господь. Бу прославлен Иисус. Аллилуйя. Мы благодарим Тебя за Твою охрану. Именем Иисуса мы благодарим Тебя, Господь. Мы славим Тебя. Я отгоняю от себя духа страха. Какой бы ни случилась ситуация в моей жизни, я не буду бояться больше. Я не буду бояться больше. Я не буду бояться, что бы это ни было. Я не буду бояться при завтрашнем днем. Я не буду бояться при сегодняшнем день. Я не буду бояться. Господь, я принимаю это решение. Я хочу завет с Тобою. Страх не мой. Страх отгонен от меня. Благодари Господь, что Он освободит тебя от духа страха. От страха в любой ситуации. Во имя Иисуса.